Не входить написано, кроме прораба. Никому. И здесь тоже та же самая декоративочка. Вот так вот нанесение было аккуратно выполнено. 2, 3, 4, 5 листов, да, на двери. И ручки надо же будет тогда снимать, правильно ж? Как тебе клей, кстати, новый наш? Лучше же, чем этот килит? Удобнее, конечно, что не разводить его. Кайф, как замша подошла идеально по цвету, подобрана безупречно. Здесь зона ТВ, вообще бомба, да? Здесь скрытый лючок у нас под коммуникацией. Находится кран.